Всем привет! Сегодня у нас Enhypen с композицией Sacrifice It Me Up. Ссылки на экране. Я по-прежнему с вами. Подписывайтесь, и мы начинаем. Мне очень нравится начальная секвенция и звук синтезатора. Воу, как классно, как приятно звучит. Голоса. Я давно Enhypen не слышал, но я всегда говорю, как тот шиз, который на улице стоит с шапочкой фольги. Конец близок, я говорил, Enhypen станут крутой группой. После первого же трека я такой, я верю в этих пацанов, и поэтому каждый раз вспоминаю, что хоть раз я угадал. Мне еще доставляет, что у нас такой очень сухой снейр посередине, такой зернистый, с таким насыщенным верхом, опять же хрустящим, без большого количества ревера, то есть он достаточно близкий, разные планы, но голоса тут, конечно, вне всяких похвал. Еще достаточно такой мягкий звук ударных в целом, кроме снейра. Синты тоже, опять же, такие округлые по краям, а голоса воздушные. Еще интересно, что у нас тут клэпы справа где-то так аккуратно расположены, причем немного изолированы, и не сразу обращаешь на них внимание. Но я уверен, что кто-нибудь обратил, но вот прямо интересно. Ого, какие спецэффекты. Ладно,
Если без шуток, то... Отлично, вышло солнце, цветокоррекция будет прекрасной, просто надо шторы на балкон какие-нибудь придумать. В общем, мне понравилась композиция, она очень здорово звучит, запоминающаяся, переслушаю не раз, в аранжировке есть интересные движения. Голоса, как я уже сказал, воздушные, мягкие, аккуратные. Солнце, вижу, уходит уже, да? Уже уходит. Фу, да. Что еще? Список бустеров. Спасибо, дамы и господа, мы за то, что вы остаетесь, несмотря ни на что. Ваша поддержка вносит неоценимый вклад в развитие канала. Вы для меня, как белый Monster Energy, являетесь источником мотивейшн. Также бусти, дополнительный контент, ранний доступ и многое другое ждет вас там. Ну и просто можете таким образом сказать спасибо мне. Также MP Reviews, K-Pop новости... Этот канал тоже есть, и телеграм-канал туда рекомендую, потому что там бывает, ну, сами узнаете что. С вами по-прежнему Максим, не говорю прощай, говорю, солнце еще высоко. Пока.